Ребята, всем привет, и это мой вечер 60 секунд. Это быстрый переход с одеждой, супер быстрый, я такая звезда, да-да. Здесь я решаю показать вам свой самый любимый крем, я его просто обожаю, покупайте. Дальше заходим в электронный дневник. Алисочка, наша любимая, ребята. Кому нравится Алиса, ставьте лайк. И ищем мой дневничок, чтобы посмотреть домашнее задание. Домашка самое, это страшно, это самое страшное. Просто, кто боится домашки, тоже ставьте лайк. Заходим дальше и смотрим, сколько нам задали домашки, ребята. Дальше мы выходим, и я окружайку сделала. Можно чилить. Чилю я 5 минут, и дальше делаю английский. Все, ребят, пошла чилить. Ставьте лайки. Всем пока-пока.